Давайте посмотрим, что вам стучит, гремит и так далее. Думайте о себе. Стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит, стучит. Так, что тут конкретно у нас стучит? Достижение каких-то результатов, получение каких-то результатов, то, чего вы добиваетесь, вы получите. Это может быть связано как с финансовой стороной, так и в целом ваших каких-то достижений в жизни. Стучит, гремит. Но вы на сегодняшний день, как знаете, ни во что не верите, не хотите ничего видеть, не хотите ничего знать. Здесь вы как измотана, уставшая, изнеможденная, но при этом все равно есть какие-то внутренние ресурсы на реализацию. Здесь идут однозначно перемены в вашу жизнь, какое-то проявление, кстати, какого-то персонажа из прошлого к вам идет, который здесь, знаете, как колеблется, в сомнениях, явиться, не явиться. Это вы в эти отношения не верите на сегодняшний день. Но этот человек явится. Человек достаточно властный, вы с ним проходите какой-то кармический урок на сегодняшний день. Дверь откроет, довольны будете чем-то. Какое-то торжество. Здесь опять связана тема с мужчиной. Проявится человек, которого вы ждете. Который человек ушел, но он придет к вам с новым предложением. На сердце. А на сердце, что на сердце? На сердце ваши надежды, знаете, как ваша вера в саму себя. Реализация какой-то вашей задумки. Что вы задумали, у вас получится. Действуйте, не сомневайтесь. У вас вообще здесь какой-то расклад, сводится все к тому, что вас ждет период благополучия. Под сердцем. Под сердцем в каких-то там, знаете, ожиданиях, задумках, в сомнениях собственных сил. Но сомневаться в собственных силах не нужно. Ясно? То, в чем вы сомневаетесь, то, из-за чего вы себя накручиваете, то, из-за чего вы износили свое душевное состояние, очень зря. Под сердцем. Под сердцем то, за что вы переживаете, будет исполнено. Здесь какая-то любовная тема проиграется, гармонизация, улучшение. И сердце успокоит, решение каких-то вопросов, помощь чья-то. Но здесь, знаете, как вы должны обратиться к кому-то за помощью, и вам помогут. Если вы уже обращались, то ожидайте. Здесь немножко затяжной процесс, но ваши ожидания на исполнение. То, что вы хотите, здесь, кстати, исполнение не одного момента, а нескольких. Придет известие с разных источников. Не сомневайтесь в своих силах, у вас идут хорошие результаты, причем кардинальные перемены, хотя вы в перемены вообще не верите, у вас какое-то апатичное состояние, кажется, что все, мир рухнул, все от вас отвернулись, вы не верите ни во что, но напрасно, стабилизация и гармония идут в вашу жизнь, получение результатов, на которые вы рассчитываете, они идут. Тут как и ваши в целом достижения, и опять тема мужчины проигрывается. Здесь вообще идет полное исполнение желания в этом раскладе в целом.